Как убрать храп? Человек, который храпит ночью, себя очень сильно сдерживает днем. У него очень большое перенапряжение, потому что днем он должен себя постоянно контролировать, свои эмоции, свои проявления в жизни. А ночью он становится бесконтрольным, грубо говоря. Поэтому он начинает храпеть для того, чтобы максимально расслабиться. Для этого перед сном надо всего-навсего растереть себе поясницу. Вот так. От нижних ребер до крестца. 3-5 минут, и тогда вы будете хорошо, красиво и спокойно спать.